квартира 234. Поль, по балде. Доктор говорит, по балде, хозяин, да-да-да. Подтверждаю. Так, надо быстро работать. Маш, придерживай камеру. Маш, сейчас я стойку буду, вот придерживай, чтобы было в фокусе. Ой, сейчас он стойку должен поставить. Все нормально. Вы говорили собачки, мой хороший, мой родной. У него же мать. Так нет. Так, я здесь. Я здесь. Я тебе сейчас прыгну. Что у тебя за укол? Да черт его знает, ломается. Ух, закрывай. Маша, держи. О, держи камеру. Куда? Камеру держи. Куда снимать? Нормально. Так, нет. Я сказала нет. Я перейду туда с собой. Скачешь. Сейчас поиграешь.